Ты думаешь, да, что у этой земли есть надежда, Джон? У меня прошлое впереди. Мы были вызваны, чтобы расследовать заброшенный автомобиль. Большинство из вас слышали, что жертва – Мелисса Вандервуд, племянница мэра. И это превратило дело в ведомственный шторм. Нам необходимо составить хронологию последних 18 лет Мелиссы. Отметили ли вы что-то странное в ее поведении? Мне не важно, какими будут затраты. Ты выяснишь. Энни и Мелисса какое-то время встречались, но она порвала отношения, так как у него бывают вспышки гнева. Ох, это любовь? Просто странное предчувствие насчет этого парня. Я не убивал ее. Мы оба богатые. Все, что ты сделал, было ради твоей семьи. Я делаю это ради своей. Ты мне веришь? Хорошо. Джон, парень невиновен. Взгляни на окровавленное досье.